Леонид Филатов, Пушкин. Тает желтый воск свечи, стынет крепкий чай в стакане. Где-то там, в седой ночи, едут пьяные цыгане. Полно, слышишь этот смех? Полно, что ты в самом деле? Самый белый в мире снег выпал в день твоей дуэли. Знаешь, где-то там вдали, в светлом серпантинном зале, молча встала Натали с удивленными глазами. В этой пляшущей толпе, в центре праздничного зала, будто свечка по тебе, эта женщина стояла, встала и белым бела, разом руки уронила. Значит, все-таки была, значит, все-таки любила. Друг мой, вот вам старый плед, друг мой, вот вам чаша с пуншем. Пушкин, вам за 30 лет, вы совсем мальчишка, Пушкин. Тает желтый воск свечи, стынет крепкий чай в стакане, где-то там в седой ночи едут пьяные цыгане. В 1984 году.